Девочки, всем привет! Меня зовут Ирина, и вы на моем канале. Сегодня 3 января 2017 года. Сегодня стартует СП «Вольный ветер». И в это СП я вступаю с этими двумя работами. В общем, буду я дошивать в этом СП вот этих двух лошадок. От Золотое руно «Преданность» называется. Осталось мне, вышиваю я эту работу по цветам. Сейчас я вышиваю черным цветом. Осталась мне зашивка вот этого кусочка. Он полностью весь зашивается. Вверху здесь не полная зашивка, вверху и здесь вот есть просветы. Вот организация простая, вот в такой коробочке. Вот все видно. Ниточки, которые мне остались зашивать, вот я шью черным цветом, а эти три мне еще шить ими. Вот. Схему я черкаю, режу на кусочки, и схема у меня осталась вот такая вот. Вот видите, зачеркиваю, перечеркиваю. Схемы я не оставляю. Я их черкаю, вырезаю, как мне так удобнее, по-другому не могу. И со второй работы я вступаю в это СП. Это Белоснежка от Грациозный скакун. Работа тоже начата, но никак не движется. Вот что у меня на конве. Начала парковкой, но, наверное, все-таки буду по цветам, как привычнее. Вот тут вот видите 4 строчки всего лишь. 3-4 строчки вышито, и все. Ниточки здесь очень длинные. Вот такая схемка. Ниточек вот много. Это Белоснежка, это китайские наборы. Не так много. Комплектация хорошая. Ниточки очень длинные. Вот идет книжечка. Я отрезала, так как схему я зачеркиваю. Вот тот лист, который я начала. Всего здесь 8 листов. Думаю, за полгода я все-таки осилю вышивку. Это 50 на 61, очень большая и полная зашивка. Пока, извините, болею. Пока я участвую с этими двумя работами. Хотела, конечно, еще третью работу, Амазонка от Золотого руна, там девушка с лошадью. Ну, пока хоть тут две. Спасибо за внимание. Пока-пока.